Вітати знову у нашій рубриці Синій бомбетель. Сьогодні до нашої студії завітала сім'я із Дебальцевого Андрій і Олена. І сьогодні ми будемо мати цікаве спілкування про те, як вони тут живуть, при яких обставинах вони сюди приїхали. Ми почуємо їхню думку про те, що сьогодні відбувається на сході. Доброго дня. У нас ми приїхали зі сходу, з Дебальцева. Біля мене праворуч сидить моя дружина. Нехай не вірять люди, те, що кажуть, що знущаються тут, це неправда. Не тут дуже хороші люди, дуже хлібосольні, дуже при, привітливі. Вони до нас дуже віднеслися, також коли ми приїхали до Трускавця, до нас дуже добре віднеслись християни баптисти з місії роксолани 31. Ми спочатку проживали там. Зараз ми проживаємо сім'єю в Бориславі. Яку позицію ви займали, будучи там у себе вдома, в Дебальцево? Чим займалися взагалі? Яка ваша була громадська позиція? Чим займався? Работав на ринку грузчиком до війни. коли війна Без роботи, без средств забезпечення. А чем при этих сепаратистах, чем можно заниматься? Если они нагло врали, что украинская армия издевается над людьми. Это неправда. Они внушали людям, что украинская армия, украинские солдаты, всякие перетакие, что они стреляют, убивают. Средств, чтобы прожить и пропитаться у нас не было. Все давали военные, то есть отдавали свои сухпайки. Это очень люди такие, что практически ну, молодые сами солдаты отдавали свои пайки, свое все отдавали, чтобы как-то помогали этому поселку. Какие отношения мали до людей, днр ЛНРовцы, они ну, так, так себя называли, что они вызволители? Это с одной стороны они освобождали тех, которые поддерживали их. То есть вот они правые, вот они хорошие. А практически это неправда. Уже когда Донецк, и Луганск, Горловка и Улигорск практически были под сепаратистами, они моментально поблокировали карточки, все кто имел средства, ну как деньги. Они практически все карточки поблокировали, словом, не очень хорошо относились они к людям. Они просто тупо, если вот у них нехватка людей, они тупо приходили, выбивали двери, забирали насильно. Насильно забирали. То есть к себе в эти формирования, да? Да. То вы вели такую, своего рода, партизанскую войну? Да. Мой бывший хозяин, он сепаратист, и он говорил, просил меня, что узнай там. А я делал наоборот, что по телефону он давал мне, что говорит, узнай, где дислокация украинских войск. У меня дом в Дебальцево, в центре города. Хотя я делал совсем наоборот, как, понимаете, как мне подсказывала душа. То есть я и шел против его наказа. То есть я и шел за Украину. Как и шел, так буду идти и дальше. А че много там таких людей, как э вы, -э -э, было очень Мало. Практически, понимаете, они, когда пока украинская армия стояла там, они вроде бы за украинскую армию, а как э, пришли сепара... придут сепаратисты или пришли, они типа говорят, как одна там говорила говорить, сегодня они тут, завтра их нет. А я думаю, это почему у людей такие мысли почему люди так думают, то почему люди, например, ходили на референдум? почему люди думают, что тут вот Львівська область тут бандерики бывают, знущаются, тобто, ну, чему такое отношение? Может, это какая-то промывка мозга была? Да, это просто самовнушение, то есть пытались людям внушить, что тут чуть ли не убийцы, чуть ли не издеватели, но это неправда. Я вот сейчас в Бориславе работаю участника на Брукилке, на Рогатке. С первого дня очень хорошо все относятся. Где мы в Бориславе живем, то же самое. Люди очень хорошо относятся. Как вы выбирались Зона то, кто вам помогал? Нам помог командир 54-го батальона. И еще там был, вы знаете, стоял на блокпосту Петрович. У него шеврон такой был укроп написано он такой вы знаете чуть выше от вас такой полненький симпатичный лысый и мы думали что но ну, я пришел к командиру батальона я хотел то есть остаться воевать там но так как он сказал что с Донецкой и Луганской области никого не брали и он говорит что говорит ну на 4 часа то есть на 16-ю годину ну я пришел домой, ну мы там практически рядом жили. Я пришел домой, жене говорю, Алена, говорю, на 4 на часа вечера. Ну, говорит, успеем собраться. Потом, вы знаете, мимо нас, мимо двора проезжает скорая, ну, чтобы допомогу. Я говорю, о, кому-то плохо. Выхожу, чтобы посмотреть. А они до конца улицы, до перекрестка доехали разворачивается. И тот, что возле водителя сидел в военный бронежилет и с автоматом, говорит, здесь 15 номер. Я говорю, да, здесь. Ну, старший их не говорит, полчаса вам хватит собраться. Я стал, вы знаете, такой, и руки опустились. Я говорю, секундочку, сейчас я жену предупрежу. И понимаете, в чем были, что успели взять, то взяли. І селівську помощь в ту. І от ці от воєнні нас везли до Харкова. До того як ви думали про, про Захід і чи ви бували на Заході? Чи перед цією, ну, перед цим вимушеним проїздом, чи ви до того були розкавці чи в Львівській області? Ні, не разу. Ні, ні разу не були ми. Ну, просто поймайте. Я круг общения у меня был э, с людьми те, что именно отсюда вот, с самого Львова, с Львовской области. Много ребят со мной, когда я в армии служил, много ребят служили отсюда. Я думал, что здесь люди действительно такие, как нам пытались внушить. А когда вот, понимаете, когда нас привезли сначала в Киев, а потом когда с Киева, с гостиницы вот эти, Марина волонтер, Харьковская, э, с Киева забирали нас, сажали на поезд во Львов. Когда во Львове МЧСовцы львовские на машине со Львова на девятке, он вез нас сюда, в Трусковец, в миссию на Роксолану 31. Понимаете, ну, у меня я чуть ли не готов был расцеловать этого человека. Человек возле каждого памятника останавливался, колесил по всему Львову, показывал, что какие здесь достопримечательности, как здесь люди живут. Понимаете, вот у меня сразу пошло мышление, сразу я стал за этих людей думать совсем по-другому. Ну, как на вашу думку, почему люди не замысливались над тем и не шукали правду? Ну, понимаете, как. Люди думали, им вот Сначала дали там копейку какую-то или там что-то, квартиру кому-то, кому-то какие-то условия. И эти люди начали думать, значит, а, он такой хороший, а он для нас все. Вы э, на сегодняшний день, вы понимаете, что Украина, в она едина? Поревняние Схит и Захит. Вот э, в культурном плане, что можете сказать? Чея э, какая-то разница? Есть разница, конечно. Потому что здесь живут трудоголики, а там на сходе одни алкаши. Алкаши и тунеядцы. Они практически, они не знают, как. Да, они работают, но они практически не знают, как это сделать, как это сделать. Там, понимаете, они живут как роботы. Вот, допустим, кто-то им сказал, а, ты иди туда. Нет, ты не туда пошел. Они живут по чьим-то приказам. Они не могут логически мыслить, как, как подобает человеку мысли. И у них нет сплоченности, вот как здесь. Нету дружбы. У них дружба тогда, когда, извините, что к вам обращусь, так, когда у вас полный карман, когда у вас есть деньги. Они чуть ли не на руках носят. Що би ви хотіли побажати на закінчення людям, які ще там в зоні АТО, щось б можливо хотіли звернутися або до тих людей, які думають, що нас тут на сході вас б'ють, над вами знущаються? Люди, які неправильно мислять, що б вам хотіли сказати? Я би хотів сказати, що пусть не вірять басням, які намагаються їм доказати, що... Здесь чуть ли не, киборги, Это не правда. Насправді те, що відбувається сьогодні в нашій країні, це людське горе. Але, можливо, таким чином люди стануть більше думати. Люди насправді замисляться і почнуть цінувати те, що вони мають, те, що вони втрачають. Люди на сході почнуть думати, почнуть замислюватися над тим, що стільки років їм просто нав'язувалась пропаганда. Їм промивались мозги. І, можливо, в цій ситуації, коли вони почнуть втрачати, коли вони побачать дійсно, хто є ворог, вони почнуть думати, почнуть тверезо мислити і відродять, піднімуть ті землі. А ми бажаємо вам Божого благословення мати чітку громадську позицію і до нових зустрічей.